Звільнений з полону раніше ще Володимир Жемчугов повернувся в Україну з Німеччини. Там він переніс декілька операцій. Тепер у нього поновлюється зір та Ви Пам'ятаєте, він приїхав без рук і майже не бачив. Тепер в нього знову є руки, якими він навіть може писати. Послухаймо, як німці рятували нашого героя. Очень серйозно подашли німецьке правительство к моєму лічині. Так комплексно, вони все прописали і виконували этот план. <музык> э ну очень дорого, конечно, обошлось это все лечение. Э ну, так покинул где-то больше 100 тысяч евро. Немецкое правительство выкинуло деньги. Ну, <связано> за меня заплатило деньги немецких налогоплательщиков. Но это не не очень дорого, конечно. Я бы сам мне было тяжело, конечно, так тому так лечиться реабилитация еще очень длительная, потому что, в принципе, протезы только неделю. Было всего лишь два занятия, но есть позитив. Он скромничает, молчит, понимаете, таких эмоций ярких не проявляет. Я можно за него выскажу. Мы очень рады, спасибо огромное, что вы нас встретили, что вы нас помните. Мы старались, держались, не подвести нашу Украину. Героически там выдерживали все, все процедуры. И немецкий найн даже. Ну, в общем, было все хорошо. Хорошо, конечно, мы живые люди, естественно, было и сложно, по-разному было. Но Владимир вчера уже даже свою подпись да, держал ручку и а, подписывал принялась. бумаги. Так что он уже может что-то сделать, в принципе, и с компьютером пытался немножко работать. В общем, позитив есть, и мы благодарны, что те слова, которые звучали в октябре от президента, они не остались бесследны. Результат есть.